вся водитель. Распевку надо. Как бы, забыл, что ли? Регетон строг, Алексей Алексеевич. Не любит. Еще раз я говорю, 3 рубля за сало получить. Придется повременить. Заспеть. Спи. Ну, за что? А то что? Здорово жарешь. Че ты нюхаешь? И Храпу. я крал, кажись. И я крался. А если вы насчет не даите, как вы? То не верите сам. Вы господина непременного члена спросите. Креста наем нет. Молчи. Спи, да. Молчу. Ой, А чё, что, хорошо. староста набегал? Вы что, где ехать под присяг? Как ты, брат, вашу дорогу?